Хочу показать, как очень удобно можно убрать кастрюльку с оставшейся едой в холодильник. Открываю крышку. И вот осталось блюдо. У нас есть вот такие вот дозочки с крышечками. Берем крышку и можно так аккуратно прикрыть кастрюльку. Вот так она выглядит и мало места занимает в холодильнике. Эта кастрюлька на 4,4 литра, она не маленькая. Смотрите, как хорошо поместилась в холодильник.